Всем привет! Сегодня будет короткое видео о том, как я чищу свой Leatherman Wave Plus и смазываю его. С ним я это делаю первый раз, он у меня не грязный, и просто для профилактики я его немножко прочищу и смажу. То есть смазки на нем вообще нет, заводская смазка уже давно стерлась. И для этого я подготовил салфетки, ушные палочки, спирт. И где моя смазка? И да, вот свою смазку. Сначала я протру его спиртом во всех местах, где я дотянусь, и потом просушу его, и дальше я его смажу. Для начала нанесу спирт сюда, и вот так вот везде, где я дотянусь, прочищу все эти места. И обезжирю, и уберу какую-то пыль, какие-то частицы, которые здесь имеются. Ну вот, примерно так губка выглядит. Точнее, палочка. Так, еще. В другую сторону. Вот здесь вот тоже вот эти места. Да и в принципе можно в целом внутри все вот так вот протереть. Я думаю, лишним это не будет. И потом точно так же нанести на палочку масло и немного просто тонким слоем смазать внутри не только подвижные какие-то детали, а просто все поверхности внутри, куда я дотянусь, чтобы создать такой дополнительный консервирующий защитный слой от всякой коррозии. Но не сильно много, чтобы тоже это не было как бы во вред, потому что к маслу будет липнуть пыль и еще больше загрязнять мультитул. С другой стороны тоже. Достанем инструменты. Так, еще палочку надо взять. Так. Как бы процесс не хитрый, ничего особо интересного тут нет показать, но делать это надо все равно. Снимем, кстати, клипсу. Сейчас.
чтобы она тоже не мешала и чтобы лучше прочистить тот канал, где она вставлена. Сейчас. Так, все, клипсу сняли. Ну, хотя я туда не дотянусь, в тот канал. Там очень тонко. Так. Здесь есть. И с другой стороны тоже вот здесь внизу я достану все и прочищу еще здесь спиртом. Кстати, ножницы мне не нравятся в Вейве. Все говорят, что они вроде нормальные. Как бы, да, они нормальные, но на Виксе намного лучше ножницы. И в плане удобства, и доступа. И сами по себе работают лучше, потому что у меня вот эти ножницы, они как-то бывало, я что-то резал, и они как-то закусывали этот материал. Не помню, что я резал, ткань какую-то, может быть, или что-то подобное. И, короче, они не резали, а как бы закусывали его, и ткань застревала между половинками ножниц. Вот здесь вот самое главное тоже хорошо прочистить. Я закрою потом и еще прочищу все это. Обезжирим и уберем всю пыль. Потому что эти места, ну тут видно даже краска стерлась, покрытие вот это. Здесь трется металл. Так, следующая палочка. Спиртик. И вот здесь тоже. Так, ну внутри я вроде везде, где мог, дотянулся. Вот тут можно еще все протереть. Да, и вот тут, например, внизу. Так, теперь все это надо закрыть. И с этой стороны. И, кстати, я чувствую, что стало... Там вроде бы не было смазки, но после протирки спиртом стало реально сложнее его закрывать. Ну и сейчас еще контрольный протрем вот здесь вот все. И вот здесь вот все спиртом. Дадим чуть-чуть высохнуть. И покроем все это смазкой. Так. Я уже здесь протирал, но все равно контрольный не помешает. Тут, конечно, какая-то, может быть, есть смазка оставшаяся, которую даже глазом не видно. Она уже смешалась с пылью, там, с вот этими вот частицами металла, которые при трении, там, микрочастицы, как сказать это, отваливаются и, как это, фрикцион или как это назвать. В общем, везде, где я дотянусь, я протру все это. Все. Так, может быть, еще вот здесь вот. Ну, давайте, да, здесь тоже я все открою. Прочищу вот эти вот места. Тут как бы тоже нет грязи даже никакой, но просто уже вот тут. Так, здесь точно так же.
вот здесь вот. Так, ну все, я уже не знаю, куда тут залезть. Все, что мог, протер. Так. Ну и дальше я оставлю его на 5 минут, чтобы точно весь спирт там просох. Можно еще клипсу, кстати, так тоже для профилактики протереть. Кстати, я уже говорил по поводу клипсы. Как-то отличается на ней покрытие. Плохо видно на камеру, но как бы здесь должно быть оно одинаковое на самом мультитуле и на клипсе. Но оно как будто более глянцевое на клипсе. Сам слой краски вроде бы тоньше на клипсе. Этот чернее мультитул, а сама клипса еще покрыта как будто лаком глянцевым. В общем, непонятно. Вроде бы и такой же цвет, а вроде бы как будто это два разных производителя делали все это. Как минимум красили. Ну, это не критично, конечно. Ну и накапаем вот сюда вот масло. Постараюсь не заливать его немножечко. Кстати, я подготовлю прямо сейчас спонжик, чтобы, если что, убрать излишки. Накапаю также на пятки, наверное. И буду все разрабатывать. Так, вот уже одна сторона готова. Хотя я не уверен, надо ли было на пятки. Но да, вы знаете, ой-ой-ой, как чувствуется разница сразу. Ой, как хорошо он стал раскрываться. А то после спирта, ну тут видно, что еще надо добавить все равно. Да, сейчас мы еще... А, ну конечно, я же только одну сторону смазал, блин, вон голова. Надо же еще и здесь. Пока смажу внутри вот эти вот части, пятки не буду, потому что я, мне кажется, зря их смазал. Вот. И пооткрываем его. Также надо еще, наверное, Хотя я вижу, тут вроде бы и так достаточно его, но капну буквально капелюшечку вот сюда, чтобы оно лучше распространилось. И будем его вот так разрабатывать. Да. Отлично тут все промаслилось, смазалось. И еще можно вот сюда вот капнуть. В рот этому крокодилу. Вот так вот. Стараюсь не заливать, но не всегда получается. Но это ничего, я протру все эти излишки. Не так уж много их. Внизу тоже капну. Все, что лишнее, оно все равно выйдет. Ну, тут вообще плавный ход. Отлично. Кстати, видел, многие мастера используют смазку Blue Loop. У меня какая-то вообще сейчас в данный момент китайское какое-то масло. Но, к сожалению, пока нету. Не дошли руки, еще не купил я себе Blue Loop.
По-моему, это масло от фирмы Benchmade. Так, и еще... Я вот не помню, с какой стороны, то ли с этой, поэтому сюда сделаю и сюда сделаю. Тут получилось, конечно, многовато, но я сейчас все это уберу. Дам ему поработать. Также, кстати, возможно, это даже плюс, то, что я много залил масла. Оно как бы может вымыть какую-то пыль там или грязь из этого механизма, помочь. И оно выйдет вместе с этим маслом. Вся эта гадость. Так, ну вот, и как раз я могу взять этот спонжик и вот так вот излишки просто растереть по этим плоскогубцам. И тем самым дополнительно их, так сказать, законсервировать. Пока они хранятся. Вот здесь вот тоже промокну. Главное не оставить ворсинки, которые я уже вот оставил, чтобы они туда не попали. Ну все нормально. Я сейчас возьму даже, наверное, еще палочку. И вот так вот хорошо протру. Туда, где я не достану спонжиком. И все будет супер. Шикарно. Приятно смотреть на смазанный инструмент. Так, ну все, с этими... Сейчас тут еще так. Все супер. Да. Здесь у нас тоже можно промокнуть так. Лишнее все. Чуть-чуть цепляется, но ничего, я уберу это. Вот так примерно это выглядит. Механика. Вот тут что-то вот во время срыва как-то оно туго идет. Вот это хорошо, а вот это как-то больше усилия надо приложить. Не знаю, наверное, еще... Наверное... Сейчас я увижу, где это. Возможно, надо капнуть сюда и сюда капелюшечку. Сразу я промокну то, что я вижу лишнее. И вот так вот. Да, все четенько. Протрем вот этой маслянистой фигней сам мультитул слегонца. Не помешает. И вот сюда теперь точно так же попробуем капнуть масла. Не сильно много. Тут лучше даже, наверное, будет взять палочку, капнуть, наверное, на нее и этой палочкой все это растереть. Попробую так, чтобы не заливать в мультитул слишком много масла. Попробую вот так. Всегда можно добавить, если мало будет. Но сейчас посмотрим. Так, вот так хорошо я
протер все это маслом и попробуем все это открыть, закрыть. Ну вот даже от этого, я чувствую, стало лучше скользить все. Да. Еще капельку я вот сюда вот буквально раз. Да. Потому что эта часть, вот эта вот, трется с самим корпусом, и надо тоже это смазать. И с этой тоже можно стороны чуть-чуть. Ну и все, тут уже все максимально, все, что можно, тут смазано, и оно отлично чувствуется. Так, этот инструмент можно закрыть, а вот этот инструмент можно открыть. И точно так же... Так, сейчас я увижу. Сейчас я увижу. Ну да, я капну чуток сюда буквально полкапельки. Не получилось полкапельки. Раз. Ну ничего. Так. Все, здесь, я думаю, достаточно. Чуть-чуть промокну тоже. И еще раз контрольный проверим. Да, отлично. И вот сюда точно так же. Чуть-чуть добавим сразу. Чуть-чуть добавим и проверяем. Да, и тут тоже. Все супер. Вот это туговато идет. Здесь я добавлю вот сюда вот смазки. Раз. Уже лучше. И, наверное, еще. Как же тут подлезть? По бокам тоже надо добавить смазку, чтобы оно скользило с соседними инструментами лучше. А как подлезть туда, я не знаю. Сейчас попробуем. Вот так вот. Ой, много залил. Все четенько здесь. Достал я случайно отвертку эту. И не могу теперь ее... О! Так, тут надо чуть протереть лишнее. Протрем сразу. Так, это есть. Сейчас еще раз. Контрольный. Раз. Раз. И ножнички. Ну, здесь уже все хорошо. Здесь даже сбоку уже есть смазка. И здесь, да, потому что я
На предыдущую отвертку залил его многовато. Так, здесь мы протрем все это. Возьму новый. Ой. Так. Новый спонжик. И все это мы протрем, уберем. Так. Здесь тоже излишки. Так. Все равно весь тул в масле получился. Короче, не только смазка, но и консервация. Ну ничего, это все быстро сойдет. Вот такой вот результат. Я его протер салфеткой. Осталось повесить клипсу и все готово. Возможно, кто-то скажет, что я его слишком залил маслом. Там типа на него все прилипнет, будет еще хуже. Но когда я его купил, я его достал из коробки, из упаковки. И он точно так же, он был в целлофановом кульке и весь был в масле. Даже еще больше, чем сейчас. И я просто его, когда достал, я его обтер салфеткой, и все. И начал использовать его, и все было четко. Это масло просто вытерлось там в кармане об ткань и так далее. И ничего не налипло, мультитул чистый, не ржавый. Работал шикарно и продолжает работать. Всем спасибо, всем пока.